І це прямі включення з коларів Верховної Ради України і наш наступний співрозмовник, народний депутат України, представник фракції партії регіонів Михайло Чечетов. Пане Михайло, вітаю вас зараз. Відбуваються переговори у спікера парламенту Володимира Рибака із лідерами фракції. Власне, які питання першочерговими мають увійти до порядку денного, і Верховна Рада має їх розглянути і проголосувати. Ну, ви знаєте, що власть і партія регіону ми повністю включаємо можливість силового развязки и мы считаем и сделаем все возможное чтобы мы, политический кризис был урегулирован путем нахождения общенационального компромисса сегодня идут серьезные когда сегодняшнего дня шли серьезные идут серьезные консультации на уровне президента с участием лидера оппозиции и на мой взгляд для того чтобы был достигнут общенациональный консенсус, компромисс, значит, нужно те компромиссные решения, которые были согласованы на уровне трех лидеров оппозиции и президента, они должны быть в зале обсуждены и проголосованы. Вот тогда это действительно будет компромисс, достигнутый всеми политическими силами. Ну і згідно останньої інформації, депутати нам уже повідомили про те, що Микола Азаров написав заяву про відставку. Це дійсно так. Чи підтверджуєте ви це? Як ви загалом оцінюєте цю Так, да, Я теж слухав цю інформацію. Можу сказати, що Нікола Яничла використовував своє концерне право, написав заявлення на відставку далі. Загласна конституції, Верховна Рада в этом уже не участвують. Далі право президента принять відставку, если він приймає эту отставку, тогда это правительство з с я... с Нікола Яна Азаровим, будет виконуючим обязаності до того момента, пока президент не подасть нову кандидатуру на утверждение Верховної Ради України. Пока зараз я не готов говорить о том, які кандидатури розсматриваються, яка кандидатура будет подаватися Верховну Раду. Ну і у разі, якщо сьогодні все ж таки не буде прийнято позитивного жодного позитивного рішення чи питання... стану на части, разглядается в вашей фракции? Я еще раз говорю, мы исключаем, пытаемся исключить полностью вопрос введения чрезвычайного положения, поскольку в этой ситуации пострадают, как, как правило, безвинные люди, прежде всего молодежь, оболваненная, обдуренная политиками, обманутая политиками, зазомбирована средством массовой информации, простые зеваки. Они, как правило, могут пострадать. А те, кто организовывал это, кукловоды, они останутся за кадром. Поэтому мы не хотим, чтобы безвинные люди пострадали. Мы пытаемся урегулировать все только за круглым столом путем нахождения, на, нахождение компромисса. Почему долго идет, вот переговоры идут? Вот два момента я отмечу. Первое. Дело в том, что у нас разное видение компромисса с оппозицией. Оппозиция считает, что э, компромисс должен быть такой, чтобы после достижения компромисса одна, одна сторона вышла победителями с высоко поднятой головой, а другая побежденная. Это не компромисс. Это уже называется навязывание ультиматума с целью капитуляции другой стороны. Такого компромисса не будет. В нашем понимании компромисс такой должен быть достигнут, когда обе стороны, достигшие компромисс, останутся недовольными и скажут, да что же мы подписали. Мы же не достигли того, что хотели. Вот такой компромисс, который будет достигнут, когда обе стороны, подписавшие компромисс на этот документ, согласовав все позиции, останутся недовольными, вот этот компромисс, поскольку они поступятся чем-то своим, вот этот компромисс будет в интересах не какой-то политической силы, а в интересах прежде всего украинского народа и украинского государства. И второй момент, почему долго, идут, долго идет э, консультация у президента Виктора Януковича, дело в том, что кто-то вбил в головы лидера оппозиции что они сегодня должны думать не столько о локализации политического конфликта, а в большей степени они должны думать о том, с какими политическими дивидендами они выйдут после того, когда кризис будет урегулирован, и с какими политическими дивидендами они выйдут на президентские выборы. Но это более циничной, более безнравственной позиции я вообще не могу представить. Это примерно так. Дом горит, пожар. И тут стоят сильные мужики, одетые в кроводежде, и думают, отушить а пожар или нет. А вдруг начну тушить, а потом пожар потушим, я выйду на улицу, а у меня туфли будут грязные, пиджак будет грязный. Как я буду смотреться, как на меня люди будут смотреть? Да если пожар горит, туши. И если пожар потушишь, даже если ты выйдешь в обгоревшем пиджаке и в грязных туфлях, люди будут смотреть на тебя как на человека, как на гражданина, как на патриота, как на героя. Вот это мне хотелось сказать и оппозиции. Не о пиджаке надо думать, не о туфлях надо думать. Не, не, не о тех дивидендах, которые вы на президентские выборы хотите получить после выхода из конфликта. Надо думать о том, как сегодня пожар в украинском доме быстрее погасить, локализовать политический конфликт и вернуть то, что хотят люди и на Западе, и на Востоке, и на Севере, и на юге, и в Донбассе, и на Львовщине. Мир, спокойствие и согласие на нашу родную украинскую землю. Ну, какие на самом деле первые кроки, чтобы погасить все-таки этот пожар? Мы рассматриваем сейчас, вроде бы был достигнут компромисс на уровне, я еще раз повторяю, прежде всего мы должны рассматривать те компромиссные предложения, которые согласованы на уровне президента и лидеров фракции. А здесь уже формализовать их закон и так дальше. Там был достигнут компромисс в части э, амнистии, за последнюю неделю, да, действительно, здесь много людей, которые могли попасть э, под домок, которые могли быть и арестованы и так дальше. Кто-то ну, да, случайно, где-то молодежь и так дальше. Если человек не участвовал в бандитских, в бандитских захватах и так дальше, не бросал коктейли мол молота, а случайно там стоял и арестовали, конечно, надо амнистировать этих людей. Но мы написали, что мы готовы с нашей стороны, что амнистировать этих людей в случае, в случае. Вот, если э, оппозиция согласится на то, что э, будут освобождены здания на улице, которые захвачены, прежде всего, государственные учреждения, разблокированы дороги. Дальше второй момент амнистии. Говорят, ну давайте амнистируем тех, кто на Майдане. Давайте амнистируем, только напишем так, что, допустим, условия. Амнистия вводится для них, для всех тех, кто на Майдане, если только они в течение... 10 дней Майдан покидает. Покинул в течение 10 дней там, или недели Майдан. Все. Ты за свои грехи не отвечаешь. То есть право на амнистию получает тот, тот кто покидает Майдан. Если даже он сегодня понимая, как кто-то из них понимает, что он где-то приступил к черту, переступил закон и так дальше. То есть вот эти компромиссные предложения обсуждаем. Дальше по тем законам, которые приняты, которые с нашей стороны, эти законы адаптируют Украину к европейским стандартам, к европейскому общежитию, не в смысле здания, а в смысле э, совместного проживания. Э, с точки зрения оппозиции, они, они, они так сказать, какие-то жесткие, не такие. Мы предлагаем, давайте посмотрим, если что-то нужно там подкорректировать, давайте подкорректируем. Если что-то нужно, допустим, отложить, может во времени вступления, через неделю, через две, за этого посмотреть вместе с европейскими специалистами, давайте. То есть и здесь мы идем на компромисс. То есть мы согласны, плюс подставка, плюс заявление Азарова об и так дальше. То есть вот целый комплекс компромиссных шагов, которые делаются властью, которая которые поддержаны и лидером оппозиции, для того, чтобы мы локализовали как можно быстрее политический конфликт в Украине. Дякую за разговор. Нагадаю, что позицию фракции партии регионов озвучил народный депутат Михаил Чечетов.